Полчаса наши реанимировали, все. А жена думала, что он спит, вот за рулем сидит, спит. Я один был на весь город. И 2 года у меня не было ни выходных, ни этот. Увеличение груди с помощью имплантов, с помощью собственного жира. Процент точности очень высокий. 100%, да. А у нас, кто работает, например, на базарах, там, не в госучреждениях, они 10 лет один раз, наверное, проходят. И поэтому выявляют уже поздно вот эти всякие заболевания. Север, Якутия, там Дальний Восток, это практически все наши кыргызы работают. Здоровая нация – залог счастливого государства. Каким должен быть главный врач? Как сформировать менталитет здорового образа жизни? На эти и другие вопросы ответит директор медицинского центра КГМА, профессор, доктор медицинских наук. Мухтарбек Багбурович, можете рассказать, как начинался ваш путь? Меня, честно говоря, заставили родители. У меня такого желания такого не было стать медиком. Но со временем проучился там и сейчас не жалею, да. По специальности я анестезиолог-реаниматолог. По специальности я работал очень много и сейчас продолжаю работать, но уже на кафедре. Ну, тяжелых случаев очень много было. Очень много было. Я еще успел поработать в 90-е годы в Исламской республике Иран. Я один был на весь город. И 2 года у меня не было ни выходных, ни этот. И вот тогда уже, когда в день 20-25 операций и экстренные случаи после автоаварии поступают, вот эти были самые тяжелые не дни, а годы. Наших позвали, наши побежали, а там уже поздно. Ну, знаете же, да, 5-7 минут жүрек тоқтап жүрбей қалса, уже все, мозг уже гипоксия, уже все, сердце невозможно, уже человек умрет в любом случае. Полчаса наши реанимировали, все. А жена думала, что он спит, вот за рулем сидит, спит. Представляете? Вот тут вчера больной умер. Здравствуйте, меня зовут Табалдиев Карбалас. Я являюсь пластическим хирургом медицинского центра КГМА. Мы производим все виды пластических операций. Европеизация азиатских век, липофилинг, липосакции, операции на уши, ринопластика, увеличение груди с помощью имплантов, с помощью собственного жира, также липофилинг лица, это носогубные складки, морщины на лицах, также исправление кривизны ног имплантами, круропластика, увеличение губ. Мы используем импланты фирмы Евросиликон. Он себя хорошо зарекомендовал. Фирма дает на них пожизненную гарантию. В случае разрыва по договору они меняют имплант на новый за свой счет, за счет фирмы. Например, в Америке, да, ну все мы знаем, что у них хорошо оплачивают, да, врача, то есть у них хорошая зарплата. В Европе также, в Канаде, да. А почему у нас не так? Ну, это зависит от состояния государства, наверное, от бюджета. Вот в медакадемии очень зарплата намного повышается. Но это за счет бюджета, конечно, медакадемии, и за счет приема иностранных студентов. Появляется очень много новых вузов, которые вот именно ориентированы на приеме иностранных студентов. Это тоже зарабатывание денег, можно сказать. Вот таком на американском аппарате Stryker проводятся все лапароскопические операции. Это с помощью микродоступов, да, мини-доступа, максимум там 1 сантиметра, проходим брюшную полость специально с камерой, да, и проводятся различные операции, начиная с простой аппендицита до начиная удаления желудков, толстой, тонкой кишки и других органов. Кроме этого, выполняются гинекологические операции, восстановление маточной трубы по поводу там бесплодия, различных кист, яичника, консервативная такая миомэктомия, сохранение матки самой, чтобы как бы в последующем репродуктивная функция у женщин не нарушалась. В этом плане все операции проводятся здесь. Максимум до 1 сантиметра делается разрез.
максимум. Вот это для камеры делается максимально 1 сантиметр, а для манипуляторов специальных, щипцов, например, ножниц, да, это 0,5 сантиметров. В связи с этим рубцов не остается вообще в организме. А процент точности? Процент точности очень высокий. 100%, да. Раньше же в советское время как? Обязательно должны были медосмотры проходить, да, ежегодно. А у нас кто работает, например, на базарах, там, не в госучреждениях, они 10 лет один раз, наверное, проходят. И поэтому выявляют уже поздно вот эти всякие заболевания. Отходят от обычного, то есть разрез, там большие такие разрезы, там, и потом уже руками заходят туда, там убирают. Сейчас эндоскопически заходят. Вот таких аппаратов у нас не хватает. А обученных хирургов уже очень много их. Очереди на это оборудование, то есть как бы прооперировать. Обычная эндоскопическая стойка, она стоит российского производства в пределах 45-50 тысяч долларов. В нашем медцентре мы активно используем ингаляционные наркозы. То есть здесь есть испарители у нас для галатана, для севофлюрана. То есть газовые наркозы, как в современной медицине, все это у нас используется. Наркозно-дыхательный аппарат – это аппарат искусственной вентиляции легких. Во время операции, во время наркоза обеспечивает пациента дыханием. Более безопасно, более легче отходят пациенты. И комбинированные идут и релаксанты, обезболивающие, гипнотики, все идет вместе. На ваш взгляд, какими качествами должен обладать хороший врач? Хороший врач должен быть вежливым. В первую очередь надо выслушать больного. Сейчас многие больные жалуются, что врачи стали грубые, им в основном надо деньги заплатить, если без денег, то не будут смотреть там и так далее. Нет, таких хороших врачей у нас очень много. Самое тяжелое было это когда больные умирали, когда уже невозможно было спасти, когда нас поздно вызывали. Года 2-3 назад наш очень известный врач тоже, его диагностировали порок сердца, и мы все для него собирали деньги. Поменял 2 клапана. Он практически все, что зарабатывал, он потратил на свое лечение. Поэтому даже врачи сейчас не застрахованы от заболеваний и также платят они за свое лечение. Поэтому, мне кажется, вот было бы хорошо, если бы, например, в каждом городе там одна многопрофильная больница была бесплатна, полностью на государственном обеспечении, а остальные по желанию платные частные медцентры. Недавно только наша выездная бригада хирургов съездила в Нарынскую область, Ахталинский район, и они в течение 3 дней 2 хирурга, онколога и гинеколога принимали бесплатно. Людей очень много, 7 часов они ждали, и очень много выявили больных, очень много, включая даже онкологические заболевания. На местах в регионах нет специалистов. Есть оборудование, нет специалистов. У нас, получается, в городе оборудования не хватает, специалистов много, но никто не хочет ехать в регионы. Программа существует сейчас, медакадемия уже 2-3 год, она по программе семейной медицины. Там мы даже посылаем врачей, клинических ординаторов туда, в регионы, и просим акимов, чтобы их обеспечили жильем, оплачивали их и так далее. Это уже и плюс еще врачам доплачиваем за их обучение. Эффект есть уже. Во многих районах уже врачи появились. Наши лор-врачи практически единственные в Кыргызстане. Они у нас оперируют такие слухоулучшающие операции. Микрохирургия уха, например. Это практически в Кыргызстане делается в 2-3 местах только. А может ли главным врачом быть человек без медицинского образования? Главврачом или директором центра или клиники не обязательно должен быть врач, он должен быть менеджером здравоохранения, он должен быть экономистом и юристом должен быть.
Во многих странах главные врачи, они не являются медицинскими работниками. Они или средние медицинские работники, или вообще просто менеджеры, общие менеджеры. Все врачи, даже известные врачи, у нас стремятся стать руководителями. У нас, конечно, здесь таких сложных операций не очень много. У нас же плановая хирургия здесь, плановая. А когда вот раньше я работал в Национальном хирургическом центре, там была экстренная хирургия. То есть со всего города туда на скорой только туда везут. Наше отделение занимается тем, что оно осматривает детей, выставляем диагнозы, оказываем первую помощь, делаем назначение и затем наблюдаем детей в течение времени до их полного выздоровления. Во-первых, мы круглосуточная служба, то есть в любое время суток к нам могут обратиться родители вместе с больными детками, и им будет помощь оказана в полном объеме. Чаще всего к нам обращаются родители с заболеванием ОРВИ, заболеваниями горла. Также у нас хотелось бы отметить, что круглосуточный прием ведет лор-врач, то есть инородные тела также мы можем удалять, также оказывается осмотр полностью лор-органов. Также на данный момент наступила эпидемия кишечных инфекций, то есть сезон у нас уже начался, и очень много деток страдает кишечными инфекциями, поэтому основной наплыв больных именно вот с данными патологиями. Студенческие годы, когда на 3-м курсе, когда нас впервые завели в операционную, когда мы кровь увидели, когда разрез первый увидели, я чуть сознание не потерял на самом деле. И именно вот профессия, вот специальность реаниматолог подразумевает тоже почти каждый день какие стрессовые ситуации. В наше время хороших студентов было намного больше, честно говоря. Много наших выпускников сейчас работают и в Германии, и в Великобритании работают, и в Америке работают. Кстати, моя сокурсница уже в Америке работает. Вот она, наши выпускники сдают экзамены и уже получают сертификаты в зарубежных странах. Я могу сказать, что теоретически и практически мы не отстаем от зарубежных. Наши дипломы, к сожалению, не котируются. Котируются, по-моему, только в Турции и в таких некоторых, по-моему, каких-то азиатских странах. Но очень много наших выпускников в России находится. Вот в России север, Якутия, там Дальний Восток, это практически все наши кыргызы работают. Ну, я хочу поздравить всех наших медицинских работников с Днем медицинского работника Кыргызской Республики, пожелать им здоровья, благополучия в семье и самое главное удачи. Удача — это самое главное, наверное, конечно, после здоровья. Спасибо всем.